вас немножко сюда, вот приблизиться к центру зала, для того, чтобы было такое тесное, уютное и приятное общение на сегодняшней выставке. Итак, дамы и господа, уважаемые друзья, гости, родственники нашего сегодняшнего художника Ричарда Иосифовича, я открываю сегодняшнюю замечательную выставку. И посвятили мы ее 75-летию этого замечательного, интересного и самобытного художника. В 1989 году в Москве проходила вторая Всероссийская выставка автономных республик, автономных областей и национальных округов. И среди многочисленных рисунков представителей из Хакасии были и работы Ричарда Иосифовича. Это были иллюстрации книги Николая Георгиевича Домажакова «В далеком Али», рисунок «Шаман» и сказание «Хан Орбак». Московские зрители и критики обратили внимание именно на его работу. И такой критик, очень строгий, Червонная, написала в своей статье: наиболее интересный штрих в искусстве Хакасии – графика Ричарда Субракова. В его рисунках линеарная выразительность, пластичность изображений имеет эмоциональную наполненность, определяемую глубоким увлечением стариной, фольклором, серьезным, без облегченной снисходительности, восприятием всей трагедийности древнего эпоса. Мы очень рады, что Ричард Иосифович сегодня смог прийти к нам на открытие своей второй персональной выставки. Родился он в одном из красивейших мест Хакасии, в Казановке, где с одной стороны высокие горы, степные ковыли, речка, которая весной Аскись так разливается, что ее и не пройти. И, конечно же, мингиры, каменные изваяния. И, конечно же, народный говор. Он вырос в гуще народной жизни. Все это, конечно, у него отложилось в душе, в голове. И тут нужно сказать, что воспитывался он у деда, у Петра Яковлевича Майнагашева по материнской линии. Петр Яковлевич был мастером, да? Мастером своего дела, это был плотник. Он никогда не расставался со своим топором, он так искусно работал им. Он мог делать сани, санки детские или предметы быта для своих односельчан. И именно Петр Яковлевич заслуга в том, что он привил у него вкус к творчеству и к работе с столярными инструментами. Сына. И, конечно, когда он пошел учиться в школу, он с увлечением рисовал, записался в кружок по резьбе по дереву, и как все сверстники после военного времени, они рисовали войну. Каждый рисовал по-своему. Но у него была такая особенность, из вот таких батальных сцен он вытаскивал что-то такое важное и значимое в этой батальной сцене. После окончания школы он поступил в Суриковское училище и в 1964 году закончил. Но не сразу стал рисовать, да? По источникам, по газетным материалам я узнала, что действительно он не сразу стал рисовать. Он искал себя и, наверное, мучился. Мучился. Что же и как же? И вот в 1971 году в Кызыле была выставка «Художники Хакасии в Туве». И там он выставил свои две работы. Портрет хакасский и портрет Хакаса. Причем он их сделал за очень короткий срок. И вот эти-то две работы и привлекли внимание тех, кто был на этой выставке, и внимание критиков. И с этого времени он перестал мучиться. Он понял, что вот это его призвание. А еще самое достояние республики нашей, достояние его великолепного творчества, это, конечно же, героический эпос.
героический эпос, в котором Ричард Иосифович выплеснул все то, что он знал. Он выплеснул все то, что у него сидело в душе и в голове. Потому что он показал вот жизнь нашего народа. Он очень хорошо знал особенности хакасского национального характера. Очень хорошо знал этнографию, потому что вырос в таком замечательном месте. И все это у него вылилось в эти картины. Я хочу сейчас предоставить слово куратору этой выставки, члену Международной ассоциации искусствоведов Ольге Хремчик. Пожалуйста.